4. Значит, точка А у нас есть в первой четверти. Ее координата t равна π на 4, а на следующем обороте через оборот нам надо все точки перебрать. Добавляем сюда 2πn. То есть, ну, или говоря, k это целое число. И ковер будем писать так. E равно. Раз мы решаем уравнение, значит, нам надо написать, чему равно t. Точка B. Точка B лежит в четвертой четверти. Если мы будем двигаться от нуля против четвертой стрелки, она будет минус π на 4. Либо мы должны пробежать вот так вот. 7 π на 4. 2πn или 2πk? Можно и так, n это целое число, или k целое число, или любую другую букву напишите. Для точки